Не позволь моей любви стать трагедией, как то произошло с Джульеттой. Чувства свои тебе открою. Возьми меня с собой. Желаю по письмам мои искать чудесные мифы, насладитесь нами. Часы твердят, уже пора всем взрослым спать. С тобой мы насладимся сладкой параллелью. Босые ножки я свистела от смущения. Тут далеко зайти нам предстоит сейчас. Ну же не кусай так страстно, будь со мной и ласков. Но уж кошепну, что горечь я не люблю. Ведь матушка моя готовилась всегда сладости. Мне пока не все известно, и спрошу я честно, эти вещи знать. Скажи, нормально желать, покажи на деле и для одного тебя. Открою двери я в райский сад. Для принца согласна я солнышкой стать. Осталось только платье превратить лохмотья и волшебство. Замедлю стрелки часов, чтоб нам никто чужой не помешал с тобой. Как Джульетта хочу я сейчас убежать. На это имя слышать мне невыносимо. Все решено, теперь мы связаны, но коли случится все, то вся интрига в чем? Расскажи, малыш, связала жизнь свою со мной. Я тащится пыталась, я слегка выгорла, но обещаю, завтра я послушно стану. Потому прошу сейчас меня простить. Ты пальцем проведешь до черного теснения. От нежных дней твоих мне больше нет спасения. Далеко зайдешь сегодня в ласках ты. Ты ведешь себя привольно, от укуса больно. Ощущаю, как сильнее влюбляюсь в тебя. Со мной ты герой, только моих друг. Предлагает и в руке сжимая, протяну кольцо, чтоб я надела его. Попрошу Ромео, забери с собой мнение. Так далеко, что начнут ругать. Пробьет, как у Золушки, 12 часов. Хрустальный башмачок оставлю на ступеньках. Ты поспеши, меня скорее разыщи, иначе сон плохой нарушит мой покой. Та девушка тоже такой была, она ведь солгала, что потеряла спешки. Вот так я за ложью правду тая. Хочу любить тебя еще сильнее себя. А смотри, мой милый, я сейчас перед тобой. Попробуй-ка заглянуть в сердце девичье хоть одним глазком. Ты увидишь, как изнутри переполняет сейчас желание. Но мало еще любви, так может ты наполнишь его сильнее. И вот наконец тогда для самого тебя уже не станет места. Звучит, конечно, глупо и смешно. Не требует счастья огромный футляр. Пора скромен, но тем не уценен. Да делать мне оставить все так, как есть. Только тогда тебя разочарую я. А на жалость родителей сложно понять. Они привыкли жить своей обычной жизнью. Да проще взять и тоже жадной стать. Скажу, потерял мной был золотой топор. А мне с детства твердили по ногу, кто врет, тот угодит однажды лопатому волку. Что делать мне? Оставить все так, как есть. Но ведь тогда за мной придет голодный волк. Спаси меня, прежде чем дождь.